Шок-контент. Что они творят с клиентским телефоном? Нам принесли iPhone 14 Pro, у которого расшатался вот этот вот устаревший и никому не нужный Lightning. И за замену этого допотопного разъема нам заплатили целых 7900 рублей. Мы только после ремонта думали, что вообще можно было его поменять на Type-C. Но если серьезно, 14 Pro и Pro Max очень добротные аппараты, которые к нам попадают на ремонт с типовыми проблемами сильно реже остальных. Отремонтировав его, можно спокойно походить еще пару-тройку лет с актуальным телефоном, потому что дизайн такой же, мощность близка к свежим флагманам, а AI-возможности на новых айфонах все равно работают только на английском. Поэтому делаем пару фоточек для фотоотчета, делаем контрольные проверки и отдаем телефон владельцу. Давайте следующий.